Вот как оно будет на втором этаже. Это я только начал. Вот. Пойдет туда, туда, туда. И выйдет на крышу. Окна эти для воздуха, чтобы воздух заходил. Будет нагреваться там внутри. И там наверху будут еще одни окна, через которые уже нагретый воздух будет выходить. Окна я сделал с всех 4 сторон. Будет отапливать 2 комнаты. По-другому не получается. Кирпич клинкерный. Покупали. Вот стопка кирпича. Клей. Керамик жаростойкий. Хороший. Пластичный. Вот таким способом вот укладываю. Такие пруты. Чтобы шовчик был ровный. Попробую сейчас как-то показать. Ну, вот такие вот швы получаются. Потом нехитрыми движениями я еще вот их кисточкой поправляю. Ну, как будет в конце, я еще покажу. Вон первый этаж, те окна, про которые я рассказывал. Кирпич тут ложил обычный. Тут не будет видно. А, вот еще забыл рассказать. Там внутри вот пластину положил. Потому что, как видите, кирпич ложится на балку. Чтобы, не дай бог, ничего с балкой не случилось. Там ватой вот изолировали все. Базальтовой. И накрыли пластиной, чтобы, когда воздух заходил вот эти в отверстия, чтобы вата не сыпалась и не разлеталась. Чтобы в легкие не залетало. Ну и всего подобное. Закрыли такой пластиной. Так же самое вверху такой пластиной закроем. Вот так. Внизу кирпич на обычный цемент ложил. Потому как, ну, раствор цементный. Потому как потом изолировали и все. Думаю, будет стоять. Вот так вот оно с всех сторон. В процессе буду показывать видео, как я все это закончил. Напомню, делаю все сам, так что большой критики прошу не нужно. Может, что-то не так делаю, но мне нравится. Спасибо за внимание. Ждите следующих видео. Простите. До свидания.